Моя история началась в Зимбабве. Я был рядом со смотрителем парка Орфеем и раненой буйволицей. Орфей посмотрел на буйволицу, затем посмотрел на меня. Когда мы взглянули друг в другу в глаза, в них отразилось неимоверное горе, объединяющее нас троих. Это дикое создание на земле было красивым и невинным. Орфей нацелил на ее ухо дуло винтовки. В тот же момент у нее начались роды. Когда мы поняли, что преждевременно рожденный теленок не выжил, мы осмотрели травы. Ее задняя нога попала в крученную восьмипрядную ловушку. Она долго сражалась за свободу, так долго, что ее тазобедренная кость разломалась надвое. Теперь, конечно, она была навсегда свободна. Дамы и господа, на мне сегодня лежит огромная ответственность, ведь я буду говорить от имени тех, кто никогда не мог это сделать. Их страдания, мое горе и сила, которая мной движет. Мартин Лютер Кинг лучше всего обобщил призыв к оружию, который я озвучу сегодня. Он сказал, приходит время, когда нужно занять позицию, которая не является ни безопасной, ни благоразумной, ни популярной. Но ее нужно занять, потому что она правильная. Она правильная. Наше сознание говорит нам об этом. В конце моего выступления задам вам вопрос. Я приехал сюда из далекой африканской саванны именно ради этого вопроса. Этот вопрос очистил мне душу. То, как вы на него ответите, останется при вас. Когда ребенком я смотрел фильм «Волшебник страны Оз», я никогда не боялся ни ведьмы, не летающих обезьян. Я больше всего боялся вырасти трусливым, как тот самый лев. Я рос постоянно спрашивая себя, храбрый ли я на самом деле. Много лет спустя, когда Дороти давным-давно вернулась в Канзас, а лев обрел такие храбрость. В одном из салонов я сделал себе на груди татуировку, найти и уничтожить. Я думал, что она сделает меня важным и храбрым. Но мне понадобилось десятилетие, чтобы понять, что на самом деле означают эти слова. В 20 лет я стал профессиональным дайвером на флоте, в 25, будучи снайпером особого назначения, я точно знал, как настроить прицел моей винтовки, чтобы попасть в движущуюся мишень на расстоянии 700 метров. Я точно знал, сколько грамм взрывчатки нужно, чтобы пробить стальную дверь на расстоянии нескольких метров, не задев при этом ни себя, ни моих коллег. Я знал, что Багдад — паршивое место, и когда там взрывают, то гибнут люди. Я тогда понятия не имел, чем на самом деле занимались защитники природы. Я думал, что они обнимают деревья и доставляют хлопоты крупным корпорациям, а также носят дреды и курят марихуану. Мне было плевать на окружающую среду, и почему должно было быть иначе? Я был одним из тех, кто специально жал на газ, чтобы не оставить птицам на дороге никаких шансов. Моя жизнь и охрана окружающей среды были как небо и земля. Я в жизни делал такое, о чем люди не могли мечтать в компьютерных играх. После 12 поездов в Ирак в качестве так называемого наемника, мои навыки были хороши для одного. Я был запрограммирован на уничтожение. Оглядываясь назад на все то, что я делал и где был, я понимаю, что всю жизнь я только и делал, что показывал храбрость. У меня был только один выбор, да или нет. Это было то, что полностью определяло меня и гарантировало, что между тем, кто я есть и тем, что я делаю, никогда не будет разделения. Когда Ирак был позади, я был потерян. Я понятия не имел, чем займусь в жизни, куда поеду. Так я оказался в Африке в 2009 году. Мне было 29 лет. Я всегда знал, что найду цель в жизни среди хаоса, и это случилось. Но я понятия не имел, что найду ее в отдаленной части зарослей Зимбабве. Мы патрулировали местность, стервятники кружили в воздухе. Мы продвигались все дальше, ощущение смерти витало в воздухе все более тяжелым и душным, который вырывал последний кислород из наших легких. Мы приблизились к большому слону. Он лежал на боку, у него не было морды. Мир вокруг меня замер. Я был поглощен глубоким, подавляющим чувством печали. Убийство невинных созданий поразило меня, как никогда ранее. Будучи подростком, я тоже занимался браконьерством. Я никогда этого не забуду. Но время изменило меня. Изменило что-то внутри меня. И это никогда больше не повторится. Я спросил себя, кому больше нужна эта морда? Слону? Или же кому-нибудь в Азии больше нужен бивень? На столе. Черт возьми, конечно, слону, но это уже не имело значения. Важным для меня был только один вопрос. Смогу ли я отказаться от всего в жизни и посвятить себя борьбе со страданиями животных? Это был определяющий момент в моей жизни. Да или нет? На следующий день я позвонил семье и выставил на продажу мои дома. Наемник быстро обретает активы за счет поступления от войны. С того момента все мои сбережения пошли на создание международной организации по борьбе с браконьерством. Организация действует напрямую. Это правоохранительный орган. От использования дронов до обучения высококлассных смотрителей. Мы сражаемся каждый день, используя военные методы для охраны окружающей среды. Возможно, моя история уникальна. Но я сегодня здесь не для того, чтобы рассказывать об организации, которую управляю. Хотя, может, это и помогло бы мне собрать немного средств. Не забывайте, я здесь сегодня ради того самого вопроса, который задам вам в конце выступления. Я не могу говорить только о спасении окружающей среды. Я ведь знаю, что проблема защиты животных гораздо шире. Она охватывает все общество. Спустя пару лет после того, как я увидел того слона, я однажды проснулся рано утром. Я уже знал ответ на вопрос, который собирался задать себе. Но тогда впервые я произнес эти слова. Важнее ли корове ее жизнь, или мне важнее полакомиться отбивной? Все это время я совершал преступление под названием ⁇ видовая дискриминация ⁇ Это практически то же, что расизм или сексизм. Выделяется определенный набор ценностей, прав или мнений, направленный на некоторых лиц, основанный на том, кто они или чем занимаются. Меня тошнило от двойной морали, которая была обычной частью моей повседневной жизни. Видите ли, я всегда обвинял страны Азии в их ненасытном спросе на слоновую кость и рога носорога. Я утверждал, что в странах экономического бума резко увеличилась незаконная торговля дикими животными. Но в то утро я осознал, что даже если я посвятил свою жизнь спасению животных, по сути, я был не лучше тех самых браконьеров или того парня с бивнем на столе. Как чрезмерно активный мясоед, я относился к некоторым животным, как к скоту. Но на самом деле скотом был я, до нельзя послушный. Я был рабом своих привычек, осознание этого ледяным душем окатило мою совесть. Все мы в жизни хоть раз имели дело с домашними животными. Нельзя отрицать, каждому животному не чуждо чувство. Они страдают от боли и одиночества. Им бывает страшно. Как и мы, каждое животное способно быть довольным. Они тоже хотят построить семью и удовлетворить основные инстинкты и желания. Для многих из нас, однако, все эти события случаются лишь в нашем воображении, ведь в реальности они бы доставили много неудобств нашим привычкам. Разрыв между потреблением продукта и процессом, необходимым для поставки его на рынок, сам по себе нонсенс. К животным относятся как к сырью, как к собственности. Мы называем убийством лишения жизни человека, однако создаем легальные и нелегальные отрасли для того, чтобы рассматривалось бы как пытка, если бы были вовлечены люди. И мы платим людям за выполнение действий над животными, которые никто из нас не совершил бы лично. Тот факт, что мы не вовлечены лично, не избавляет нас от ответственности. Питер Зингер, популяризировавший термин видовая дискриминация, писал: даже если существуют различия между людьми и животными, у всех нас есть общая способность страдать. Мы должны одинаково относиться к страданиям каждого. Любой случай двоякого отношения к страданиям разных живых видов не должен быть принят ни одной теорией морали. 65 миллиардов животных будет убито по всему миру на фермах в этом году. Сколько жизней животных стоит жизнь одного человека? Потребитель мяса съест в среднем 8 тысяч животных за свою жизнь. Загрязнение океана, глобальное потепление и вырубка лесов ведут нас к следующей стадии массового вымирания. Местная отрасль является самым большим негативным фактором этого явления. Незаконная торговля дикой природой – крупнейшая преступная отрасль в мире, наравне с оборотом наркотиков, оружия, торговлей людьми. Конец этому опустошению может положить международное сообщество, если оно готово вмешаться и сохранить умирающую мировую сокровищницу. Теперь об экспериментах на животных. И если животные настолько похожи на нас, что мы можем заменить ими людей, тогда у них уж точно есть наши с вами черты. То есть они тоже должны быть защищены от вреда. Говорим ли мы о разведении скота, экспорте животных, браконьерстве, торговле мехом? Для меня все они равны. Страдание есть страдание. Убийство есть убийство. И чем более беззащитна жертва, тем ужаснее преступление. Когда вы в следующий раз подумаете, что любители животных слишком эмоциональные, слишком страстные и даже немного сумасшедшие, пожалуйста, не забудьте, мы видим вещи другими глазами. Через пару дней родится мой сын. Я постоянно спрашиваю себя, в каком мире он родится? Продолжим ли мы быть поколением, обрекшим наш вид на провал? Думаю, наше поколение будут судить по его мужеству защищать то, что нам кажется правильным. Каждое стоящее действие требует определенного самопожертвования. Сейчас я полностью отдаю себя животным. И когда я срываю с себя все материальные вещи, я понимаю, что я тоже животное. Мы одна семья. Мы одна планета. И из пяти миллионов видов на Земле только один имеет право определять приемлемый уровень страдания для других живых существ. Мы можем есть меньше мяса, вносить вклад в борьбу с браконьерством или выступать от имени тех, кто не может. Ведь мы имеем право голоса. Маленькие изменения в нашей жизни могут означать огромные изменения в жизни других. А теперь вернемся к сути. Моя цель сегодня задать вам следующий Вопрос. Когда в следующий раз у вас будет возможность сделать что-либо значимое для животных? Хватит ли вам на это храбрости? Да? Или нет? Большое спасибо.